Ну, дивись. Фінансова подопльока тут є. Того, що падає. Ну, тут карта називається в цій колоді Дім Пентаклів. Це типу як Туз Пентаклів. Дім Пентаклів, так? Да? Я вважаю, що фінансова зацікавленість є. Того, що тут Пентаклів, це в нас найбільша взагалі карта ж грошей, да? То, тут логічно, зрозуміло, і так? І Семірка Пентаклів. Семірка Пентаклів, і Туз Пентаклів поряд, вона говорить про те, що. Человек думает, что если он будет себя подобным образом вести, ему что-то перепадет, да, то есть какие-то предложения, деньги и так далее. Семерка пентаклей Пожинать будет то, что он да, сделал, заработал, сделал. А девятка мочи вот такой присутня, то есть это карта страху и карта свиту падает. То есть, как не крути, все равно тут карты натекают на то, чтобы у них есть страх перед Россией, как не круты, Вот да? оно падает тут. Двояко, і так, і так падає, бач. Так, карта мага падає. Віка... Ну, дивись, відносини в них вони гарні. Тут двійка кубків прям падає. Гарні відносини зразу кажу. Карта мага. Тут карта, смотри, шута падає просто, видишь? А карта шута говорить о том, що кремлю насрать. Извините, ну як есть. що вам скажуть? Що есть якась небезпека, чи немає небезпеки, чи. Видишь, вот карта шута падає. То есть Кремль не воспринимает его как какого-то прям человека, с которым нужно договориться, да, для того, чтобы вот там что-то где-то... Им все равно, карта шута, для них это все игра. Тут нет, тут не показывая того, что ему заплатят, тут показывают колесо фортуны, четверка пентаклей, да, то есть тут, тут самое говорится про его взаимные с Кремлем, то есть они будут Розвиватися двійка кубків. Ну, знаю, як буде далі, але тут просто показує те, що він, типу, хоче. Як це правильно объяснить? Учитывая, що від Кремля всі поотказувалися, да? Тобто всі вважають їх терористами. то понятное дело, что они уже обращаются к кому угодно, ко всем вокруг, собирают вокруг себя таких же террористов, понимаешь, которые их будут поддерживать, уже пофиг кого. То есть Кремлю максимально вот выгодно, чтобы максимально побольше людей их поддерживало, неважно, кто это будет, что это будет, это все делается через по карте шута, через игру, просто, а, а эти их боятся. А они с самого начала показали свое ставление, свою позицию. То есть тут дивуватися взагалі нема чому. Чого? Так, а покажіть, будь ласка, нам МГТ розвалийся нахрім. Ну, бачиш взагалі семірка мечів. Тобто це характеристика цієї організації. Семірка мечів відповідає за лицемірство, за брехню. Тобто тут вже карти натякають на те, що це організація, яка бреше, завжди бреше. Лицемір, там всі такі. Якщо ми цього дивитися будемо, чи іншого, чи третього, десятого, вони всі такі там. Від них ткне, ткне просто ось, ось, ось сіміркою мочів, картою брехні. Добре. П'ятірка мечів, секундочку, про конкуренцію показує. Це карта конкуренції. І карта боротьби. Секундочку. Давайте трішки детальніше розкриємо, що тут. А, коротше, буде якась ситуація. Ми зараз не прив'язуємося дат, Це моя улюблена фраза. <зв 'язує> не люблю прив'язуватись дат. Буде якась ситуація. М карта імператриці взагалі це карта. Ну. я же сказала, да, карта земли, карта мамы и так далее. В данном выпадку это... Це... То есть какая-то организация, то есть показывает карту императрицы, кто-то подставит под сомнение всю эту шарашкину контору МГТ. И с тех пор, как поставят под сомнение, там что-то либо нагребут, либо нашкребут какие-то факты, я так понимаю, то ли про, про взятки, то ли что-то типа того. Но здесь четко намек на то, что конкуренты. Или какая-то организация, подобная МАГТ, которая у нас есть в мире. Просто я не знаю таких организаций, извините. Вот, да, наш кребут на них что-то, какие-то вот факты, что будет какое-то судебное разбирательство, потому что карта суда здесь падает. Справедливости, извините, суда немножко по другое, по другому значению было бы. Справедливости. То есть что-то будет, вот на них наш кребут что-то. А ну секундочку, покажите, пожалуйста. То есть я так понимаю, что действительно будет суд. Смог это, покажите, пожалуйста, период времени нам теперь. Карта смерти. Это военное время 100%. То есть мы это застанем. Военное время. Осень. Как-то быстро. Восьмерка жезлов. Это про скорость, про динамику. То есть, ну, быстро. Это не через год, не через два, это быстро. Будем ждать. Для себя любимого. Для себя любимого. Есть такое, восьмерка Пентакли, да, это правда. Смотри, что, мне кажется, что уже есть. Туз Пентакли, солнце падает, жрец падает. То есть, да, действительно, суд какие-то лекарства, они уже есть. Так, что связано... Сейчас, подожди. Ну, типа, они уже есть. Видишь, тормозит смерть. Что-то есть такое, да. Ну, как тормозит смерть? Это я не к тому, что, да, типа, вот, и вы знаете, широк кому как суждено. Просто тут карта солнца. Карта солнца это, — солнце это детство. Это про молодость, про кожу, про органы, про все, да, вот это вот. Интересно, конечно, что же это такое. Карта жреца, видишь, типа это врачи. Возможно, какие-то даже, не знаю, практики там работают над таблетками, над этими. Карта жреца здесь падает. Ну, все что угодно, да. Солнце. Солнце, солнце. Но, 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 но. Я думаю, что какие-то должны сейчас быть эти исследования лабораторные. Потому что карта Солнца часто показывает еще аллергические реакции. Не забываем про это. То есть как оно на организм, типа, да, вот. Я думаю, что это люди, первое, а второе. Мне кажется, что это не таблетки, это какая-то вакцина или это какая-то капельница, потому что туз мечей, это игла. То есть что-то вот связано с жидкостью. Ампулы. Что-то вот такое. Вот поняла здесь. Не вижу пока смерти, но я вижу здесь, что тройка кубков да, действительно падает. Те люди, на которых испробуют карту дурака и башня. То есть будут последствия какие-то для организма серьезные. По нервной системе первое, второе по скрою. Что-то здесь. Что-то связано с... Короче, знаешь, кровь, когда сворачивается, вот густота, что-то вот с густотой крови связано. Пока смерть я не вижу. Но больнички здесь точно падают. А густота крови. И такое чувство, что, как знаешь, вот оно как-то, в принципе, вот эта вот ампула, здесь везде жезлы, а это огонь. То есть она как-то прожигает. Какой-то эффект такой горючий. Прожигает, понял? Обжигает. Что-то здесь вот связано с этим. Мне как бы не нравится здесь, знаешь, что... Показало і так, і так. військових також. але знаєш, що на військових показує? На військових показує, що якісь інші досліди тут. Не про молодость. Там щось другое. Мені не подобається, що касается молодості, коли я спросила: падають діти. Я не розумію, почему тут діти падають, Паш падає, Паш шкупкам. Це дуже странно. к сожалению, пятерка мечей. Это с тех территорий, откуда их вывезли. Пятерка мечей это бои там, ли вы? Тут реально, я просто сейчас по картам смотрю, шестерка кубка, вот. А почему? Лекарство для молодости, почему на детях испытывать, я не понимаю. Возможно. какой ген, возможно что-то. Возможно, какой ген, что-то такое было. Возможно.